Приехал такой на обслугу. Такой мотоцикл. Это Enduro. Марки Romet. Называется ADV 125 кубовый. Здесь установлен 125 кубовый двигатель четырехтактный. Вот так он выглядит. Защита. Здесь можно приделать багажник впереди. Защита рук, ног. Боковые багажнички тоже есть. И можно еще сзади приделать. Вот такой вот мотоцикл. Когда полностью обслужу его, покажу работу двигателя. Вот такой вот мотоцикл. Всем хорошего дня и хорошего настроения.